Сегодня я хочу прочитать два места Писания, и эти места Писания, когда я их читал, они показались мне немножко странными. Там есть некоторые вещи, о которых я стал размышлять и думать, что с ними не так. Я прочту эти два места Писания, вы внимательно смотрите, слушайте. Я потом хочу спросить у вас, что не так в этих местах Писания. Хорошо? Там есть что-то, что должно вас насторожить, как минимум, что должно внутри нас производить вопросы. Итак, первое место Писания, Евреям 11 глава, 23 стих. «Верой родители Моисея прятали его 3 месяца после того, как он родился, потому что они видели, что он был прекрасным ребенком, и их не напугал царский указ». И второе место Писания, Исход 2 глава, это развернутая история, та же самая история, только немного развернутая. Внимательно смотрите на эти места Писания, и вопрос к вам, что не так с этими местами Писания? Один человек из рода Левия взял себе жену из того же рода. Она забеременела и родила сына. Увидев, что ребенок очень хорош, она прятала его 3 месяца. А когда не смогла больше прятать, взяла тростниковую корзину и покрыла ее смолой и дегтем. Она положила в нее младенца и поставила ее среди тростника на берегу Нила. Сестра младенца встала поодаль, чтобы увидеть, что с ним случится. Дочь фараона спустилась к Нилу купаться, а ее служанки ходили по берегу. Она увидела корзину среди тростника и послала за ней рабыню. Открыв корзину, дочь фараона увидела младенца. Он плакал, и она пожалела его. «Это один из еврейских детей», — сказала она. Тогда сестра младенца спросила у дочери фараона: «Пойти ли мне привести кормилицу из евреек, чтобы она вскормила для тебя младенца?» «Да, пойди», — ответила та. Девочка пошла и привела мать младенца. Дочь фараона сказала ей: «Возьми этого младенца и вскорми его для меня, а я тебе заплачу за это». Женщина взяла младенца и вскормила его. Дальше не ставь, верни нас. Давай на этом месте Писания остановимся. Вот на этом месте Писания остановимся. Что не так здесь? Все так. Что-то не так, друзья. Сейчас, подожди. Что не так? Есть варианты? Говорите. Что не так с этими двумя местами Писания? Но суть в том, что в этих двух местах Писания есть вещи, которые должны у нас вопросы производить. Что не так? Стас, какие варианты есть? Что не так с этими местами Писания? Мы дойдем до нее. Там родители, тут одна мать. Еще какие варианты? Дайте мне варианты, пожалуйста. Еврейский ребенок, это понятно, но это все так. Его убить должны были, это все равно все так. Все должно было быть так. Что не так с этим местом Писания? Друзья, я хочу вам напомнить, мы читали с вами послание евреям уже долгое время, и там написано, например, Енох, он ходил с Богом, Авель, он принес жертву, Ной, он строил ковчег. А здесь что-то не так. Ни одного имени здесь нет. Вот если бы вы не знали о том, что это говорится про Моисея, что бы вы могли подумать? Да ничего, здесь нет имени. Это повествование просто о каких-то людях. Давай в 1 стих снова этой главы. 2 глава, 1 стих. Один человек из рода Левия. В смысле один человек? Просто кто-то. Кто из вас знает, как звали этого человека? А кто знает, например, это был Моисей. Например, если я спрошу, кто знает, как звали тестя Моисея? Давайте. Иофор. Все знают, да, его имя, тестя. Почему никто не знает имени папы и мамы Моисея? Евреям написано, ну-ка в Евреи нас верни, пожалуйста. Верой родители Моисея. В смысле? До этого Ной, Авель, Авраам. Причем, помните, Авраам и кто? Сара. Исаак и Ревека. Все это помнят. Иаков и
две такие и две вот такие у него были. Все написано, все знают. Почему здесь мы не знаем, о ком идет речь, друзья? А знаете, это написано почему? Потому что мы нуждаемся в этом месте Писания. Послушайте меня внимательно. Потому что многие из нас, когда мы читаем Енох, Авель, Ной, и вот по порядку Авраам, Исаак, Иаков, мы же внутри сразу откидываем себя от этих героев веры. Мы говорим, ну кто я такой? Ну вот кто я такой? Я маленький человек из маленького города, из небольшой страны, ничего не могущий, ничего не знающий, с плохим бэкграундом, с плохим наследием. Я много раз что-то пытался делать для Бога, и я маленький, и некоторые идут дальше и говорят, я ничтожный, неспособный и тому подобное. И иногда, когда мы читаем вот эти места Писания о героях веры, мы внутренне себя отрезаем от этих людей, потому что мы говорим, ну это ого-го, Авраам, отец веры, но это ого-го, Ной, который со своими детьми спасся из ада. Ну вот это ого-го, дядька, который под руку с Богом ходил 365 лет. А кто я? Согласитесь, у нас часто возникают эти мысли. Когда мы слушаем каких-то проповедников, мы читаем книги каких-то проповедников, мы думаем, ну, конечно, это вот дедушка Лестер Самрал. Ну, конечно, это вот там вот такая вот звезда гигантская там на небосклоне христианского мира. А кто я такой? Вот здесь для нас написано это место Писания. Я думаю, автор не в послании евреям, не в Исходе, причем Исход, вот эту вот часть Библии, считается, что сам Моисей написал. Тебе что, трудно было вставить имя родителей своих? Что не так? Потому что Бог знал, что будут ребята, как ты и я, которые будут думать, ну, конечно, это вот эти, это вон те. Вот здесь написано, что какие-то родители, скажи, какие-то родители, как я. Какой-то мужчина и женщина, как я. У нас, знаете, друзья, у нас две крайности существуют. Когда у нас что-то маленькое получается, мы такие важные становимся. Мы такие становимся, ну, просто крутые, сами себя уважаем, потому что мы что-то получили, у нас что-то случилось, мы чего-то достигли. Если, например, мы говорим о служителях Божьих, если там церковь какая-то большая, значимая, человек чувствует себя важным от этого. Это одна крайность. Другая крайность, когда ты что-то пробовал, ты что-то пытался делать, у тебя что-то не получалось, и ты находишься в состоянии, что ты никто, у тебя ничего не получается, и звать тебя никак, и т.д. и т.п. Это две крайности, в которых нам не надо жить как церкви. Ты сегодня человек достойный, ты сегодня человек праведный, святой, твои молитвы слышимы Богом, и ты человек веры. Скажи, я человек веры. Скажи это. Скажи про себя, я человек веры. Я человек веры. Это те слова, с которыми тебе стоит просыпаться и с которыми стоит ложиться спать. Это те слова, с которыми тебе стоит приходить на собрания и стоит отсюда уходить. Это те самые слова, в которых тебе необходимо укореняться, утверждаться. И эта книга Евреям, 11 глава, написана про тебя, потому что ты можешь поступать, как Авраам, как Исаак, как Иаков, как Авель, как Ной, как все эти герои веры. Поэтому здесь специально, зная, что есть категория людей, которые говорят, ну кто я? Написано про ребят, которые никто. Знаете, я заботился. Думаю, ну как так? Моисей, неужели ты писал Пятикнижие, и ты не удосужился написать, как же звали твоих родителей, и нашел. Друзья, сегодня день открытий. Открой, пожалуйста, нам это место Писания. А Амрам был женат на Иохеведе, сестре своего отца, которая родила ему Аарона и Моисея. Вы когда-нибудь слышали эти имена? Иохеведа. Кто-нибудь из вас когда-нибудь слышал имена родителей Моисея? Друзья,
Неважно, знают сегодня твое имя повсеместно, налево или направо. Знают твое имя сегодня во всем христианском мире или не знают. Известен ли ты и известно ли твое имя или нет. Ты сегодня человек веры вне этого. Независимо от этого. Слышите, мои дорогие друзья, слышите меня, моя дорогая церковь, мой дорогой Божий дом. Слышите, о чем я говорю сегодня? Я хочу, чтобы мы отбросили это состояние, что я ничего не могу, у меня ничего не получается, я маленькая, ничтожная пташка, я не знаю, сошка, букашка, черепашка, я там ничтожная какая-то. Друзья, я хочу, чтобы мы обратили внимание сегодня на это место Писания. И 3 вещи выделили для себя. Первое, уже то, о чем я сказал вам. Это были родители Моисея. И здесь, если бы вы не знали, о ком идет речь, вы бы никогда не догадались, что именно этих людей Бог называет героями веры. И если бы сегодня писался Новый Завет, я вам могу сказать, что многие из нас, мы бы были достойны того, чтобы быть записаны на страницах Писания. Ты сейчас говоришь, да нет, да как, не может быть. Да, многие из нас, мы недооцениваем тот вклад, то действие, которое мы делаем, только из-за того, что мы не занимаем каких-то великих позиций, или только из-за того, что наше имя неизвестно по всему христианскому миру. Первый урок, который нам необходимо взять из этого места Писания, которому необходимо научиться из этого места Писания. Ты важный в Царстве Божьем. Даже если этот мир не знает твоего имени, Бог продолжает тебя знать. У Него есть план для тебя. У Него есть четкое понимание, для чего ты был рожден, для чего ты был произведен на эту землю. И ты человек, который должен оставить этот вклад и этот след на этой земле. Скажи на это аминь. Аминь. Все по-разному оставляют свой вклад. Не было бы этих 2 людей, вот этого мужчины и вот этой женщины, даже их имена сложно выговорить, Амрам и Ихавет. Если бы не было этих ребят, не было бы Спасителя Израиля. Не было бы того вождя, который бы вывел народ Божий. Не было бы того вождя, через которого пришли бы заповеди. Не было бы ничего того, о чем мы читаем в книге Исход, о чем мы читаем во Второзаконии, в Числах, в Левите. Со мной вы, друзья, слышите, о чем я говорю сегодня? Положи руку на сердце, скажи, я важный. Скажи со мной, Ниси, Катя, скажите, я важный. Я важный, Бегима, я важный. Я важный для Бога. Даже если кто-то не знает моего имени. Я важен в Божьем плане и для Божьего плана. Вторая вещь, которой нам необходимо научиться из всей этой истории. Давайте вернемся во 2 главу Исход. Снова я читаю. Один человек из рода Левия взял себе жену из того же рода. Она забеременела и родила сына. Увидев, что ребенок хорош, она прятала его 3 месяца. Почему она его прятала? Потому что был закон, что все мальчики, которые рождаются у евреев, должны быть убиты. Закон. Это то, что было обязательно. Есть вещи, которые нас окружают. Мы смотрим на эти вещи и думаем, ну почему так? Сложились обстоятельства, почему так? Люди ко мне вот таким образом относятся, общество к нам вот таким образом относится. Мы смотрим на внешние обстоятельства, и мы из-за этого отказываемся от каких-то планов или путей Божьих, которые Бог нам предлагает. Вот здесь, в этих 2 людях что-то уникальное было. Закон. Что-то обязательное их окружало. И это было, это не то, что преграда, это было к исполнению для всех. Так сложилась судьба, такие законы, такие обстоятельства. Но эти люди, они шли против, они шли поперек этих законов, обстоятельств, каких-то сложившихся ситуаций. Они говорили, Бог хочет, и это будет.
Знаете, что такое вера? Второй урок, которому нам здесь нужно научиться. Вера – это когда ты не живешь вещами, которые тебя окружают. Когда ты видишь своими глазами. К примеру, ты молишься за своего сына, а твой сын тупит, вот просто тупит. Ты молишься, провозглашаешь, что он будет служить для Бога. Смотришь, что этот человек живет совершенно нечестивой жизнью. И проще руки опустить. И проще согласиться с тем, что видят твои глаза, с тем, что говорит тебе общество. Согласитесь, 100 разных ситуаций в нашей жизни, когда обстоятельства внешние, они нас заставляют отказаться от Божьих обетований, от Божьих обещаний, которые мы слышим из Слова Божьего. Согласитесь же со мной. Можете да, аминь сказать? Спасибо. Друзья, поддерживайте. Спасибо. Есть куча ситуаций в нашей жизни, на которые тебе нужно просто закрывать физические глаза, открывать глаза духовные и говорить, даже если все идет не так, и даже все сегодня поперек, я знаю, что ты верен, обещавший. Я знаю, что ты сказал. Я знаю, что это твои слова. И я буду держаться за эти обетования, я буду держаться за эти слова. Даже если все общество, даже если все законы, даже если все ситуации будут против. Вот эти 2 человека, они рук не опустили. Вера руки не опускает. Вера, она не сдается под натиском обстоятельств. Вера, она вообще не ведется от того, что происходит в мире физическом. Она говорит, я вижу то, что будет в мире духовном, и я буду за это цепляться, я буду за этим идти, я буду в это верить. Аллилуйя! Аллилуйя! Второй урок. Вера не сдается и не смотрит на обстоятельства вокруг. Первое, ты человек веры. Это очень четко должно быть в твоей голове. Второе, ты человек, который не ведется от обстоятельств наружных. Самое главное, что внутри тебя. Поэтому мы сегодня вот здесь строим отношения с Богом. Мы сегодня вот здесь, внутри нашего духа, продолжаем созидать человека веры. Поэтому мы здесь и отсюда провозглашаем и утверждаем вещи, которых все еще нет в мире физическом. Мы продолжаем говорить слова веры. Спасибо. Третий урок. Третий урок, которому нам необходимо научиться отсюда. Что там написано? Они его прятали 3 месяца. А дальше что происходит? Когда они не смогли больше прятать, мама, как ее звали? Иохевед, да? Иохевед. Спасибо. Запомнили. Иохеведа не смогла больше прятать. Она взяла тростниковую корзину и покрыла ее смолой и дегтем. Она положила в нее младенца и поставила ее среди тростника на берегу Нила. Сестра младенца встала поодаль, чтобы увидеть, что с ним случится. Дочь фараона спустилась к Нилу купаться, и служанки ходили по берегу. Она увидела корзину среди тростника и послала за ней рабыню. Открыв корзину, дочь фараона увидела младенца. Он плакал, и она пожалела его. Это один из еврейских детей, сказала она. Тогда сестра младенца спросила у дочери фараона, пойти ли мне и привести кормилицу из евреек, чтобы она вскормила для тебя младенца. Да, пойди, ответила та. Девочка пошла и привела мать младенца. Давай теперь следующий стих. Дочь фараона сказала ей, возьми этого младенца. Вот, друзья, посмотрите, что происходит. Возьми этого младенца, вскорми его для меня, а я тебе. В смысле? Его убить надо? Нет. Ты будешь воспитывать, а мы будем из бюджета за него платить. Что происходит? Этот человек понимает, он человек веры, он понимает, что Бог вне ситуаций, он вне этих обстоятельств, Бог выше. И этот человек, третий урок, которому нам надо научиться, получает от Бога идею. Скажи идея. Идея – это важное слово. Многие останавливаются на 2 вещах. Я знаю, что я человек веры, я знаю, что Бог больше обстоятельств и ситуаций, я просто молюсь, Бог, реши ситуацию. Но это не путь веры. Путь веры – это когда ты говоришь, Бог, я знаю, что ты решишь ситуацию, и ты дашь мне идею.
идею. Слышите, разница какая? Здесь я говорю: Бог, ты реши ситуацию. И как бы возлагаю на Бога ответственность за это. А тут, когда я по вере двигаюсь, я говорю: Бог, ты знаешь, как решить ситуацию, поэтому дай мне идею. У тебя нет денег, и ты не работаешь нигде. Проси у Бога идею, не делай то, что многие делают. Они просто говорят: Бог, дай мне деньги, Бог, реши мои финансовые ситуации. Это классная молитва. В начале, не в меру, в начале, когда ты только покаялся. Второй момент, тебе после первой молитвы, когда ты однажды так сказал: Бог, дай мне работу, вторая молитва, которую тебе надо просить: Бог, дай мне в мои мозги идею. В какую? Корзинку. Куда отправить? По какому Нилу? Где эта дочь фараона? Что мне делать? Слышите, друзья, идея. Вот ты, например, болеешь. Многие из нас, когда мы болеем, мы сразу знаем, что нам делать. Парацетамол лежит, там какие-то... Ясная, понятная идея. Остановись. Остановись, скажи: пожалуйста, Бог, я теперь хочу двигаться по вере. Дай мне идею, что мне нужно сделать, чтобы получить исцеление. Сразу же у тебя возникнет внутри что-то. Прочти вот эту книгу, посмотри вот эту проповедь, сделай какие-то действия. То есть внутри тебя начнут рождаться либо слова, либо откровения, как тебе себя вести. Идея – это когда ты от самого Бога получаешь слово о том, что тебе делать в данной ситуации. Не просто возлагать на Бога ответственность. Друзья, давайте пойдем дальше. Потому что многие церкви, они сегодня остановились на втором пункте. Они просто верят, что они нужны Богу, что они достойные. Второе, они понимают, что Бог может что-то решать. Но они на этом останавливаются и на Бога возлагают эту ответственность, чтобы Бог решал их вопросы. Третий пункт. Получи от Бога идею. Как эта тетенька, она получила такую идею. Это не просто идея, это видение того, как за чужие деньги вскормить своего ребенка. Как один человек говорит: вот евреи дают. Их гнали, их притесняли, они делали так, что еще те, кто притесняли, их платили за то, что их дети росли. Это с неба, друзья, это с неба. Я сегодня вспомнил одного парня. Мы приехали в одну церковь, и трудное время было. Нужда была повсеместно. А этот человек у нас был богач в церкви. У него было все. Этот человек, когда к нам в гости приходил, он приносил всегда какие-то гостинцы. И для нас всегда это было счастье, когда этот человек был у нас в гостях. И знаете что? Однажды мы его спросили: слушай, вокруг нужда, вокруг люди за $50 работают. У тебя столько благословений финансовых через твою работу. Как ты работу получил? Он говорит: однажды я молился в нужде и в нищете. У меня были такие трудности финансовые, я не знал, как мне жить, концы с концами сводить. И он сказал: внутри меня появилось желание взять листок бумаги и выписать все, что я могу делать, все, что мне нравится делать. И потом, соответственно этому, начать двигаться в этом направлении. Он выписал, кто он такой, что он может делать, что из этого ему больше всего нравится делать. И он потом пошел, соответственно, в определенные места, которые предлагают подобную работу. И он стал стучаться в закрытые двери. Это была идея с небес. И он пришел в одну иностранную компанию и зарабатывал столько денег. Это был человек, который однажды пришел, у нас, знаете, была совсем нищая церковь, совсем нуждающаяся церковь. И он как-то раз пришел и говорит: Бог мне положил в сердце купить микрофоны. И он вытащил, помню, там какие-то крутые микрофоны, и мы смотрели и думали: вау! Это чудо, это чудо, это чудо, это случилось, мы были счастливы. Но человек, он получил от Бога идею. Получи от Бога идею сегодня. Ты хочешь свое жилье, получи от Бога идею, что тебе делать. Ты хочешь сегодня вторую половину, получи от Бога. Да, получи от Бога идею. Что нужно делать, чтобы эта вторая половина пришла в твою жизнь? Получи от Бога идею в любой сфере твоей жизни, где у тебя тормоз. Знай одно: Бог и тормоз – это вещи несопоставимые. У Бога есть ответ на все твои тупики. Я уже столько раз об этом говорил. Снова и снова повторяю. Друзья, идея – это то, что Богом вдохновлено, то, что Богом рождено внутри нас, и это то, что приносит свои результаты.
Я вам сегодня хочу рассказать одну короткую историю. Это история про человека, которого большинство из вас здесь никогда не встречали. Есть, наверное, несколько сестер здесь у нас в зале сидят, которые, может быть, знали этого человека. И жена моя знала этого человека. Это мама моя. О, ты тоже знал, да? О, да ты просто красавчик. Я всегда верил в тебя, брат. А знаете, она была, вот если взять вот в таком свете, кто она была? Она была никто. Кто? Вот, например, мой отец всегда был какой-то служитель, он там домашние группы вел, в какие-то села ездил, я, видимо, по пятам, по стопам пошел потом. Он все где-то чего-то начинал, какие-то служения. Мама моя была просто человек, который был верующий. Она была человек веры, она уверовала в 92-м году. Это было такое странное время вообще, когда вот ты говоришь об Иисусе, люди думали сразу, что это секта, если это не попы, если это не свечи, если это не иконы, сразу секта. И я помню, знаете, вот интересный момент, когда она уверовала, этот человек, как он практиковал свою веру. Этот человек налево, направо, везде, где бы она ни появлялась, она везде говорила о том, что Бог сделал с ее жизнью, о том, как ее Бог исцелил, о том, как ее Бог освободил и дал ей счастливое сердце. А вы знаете, в чем прикол? Через нее покаялись все родственники, которые у нас были. Все, без исключения. Я вспоминал вот совсем недавно, покаялись ее родители, покаялся ее брат, покаялись там всякие двоюродные, троюродные, дядьки, племянники, тетки. Вот все, кто были, они все пришли ко Христу. И я в том числе плод того, что этот человек делал. И знаете, например, я был такой крепкий орешек, я могу об этом сегодня говорить. Кто-то думает, что Брюс Уиллис крепкий орешек. Конкретно я крепкий орешек. Когда мне говорили о том, что Иисус Господь, о том, что Иисус Царь, сначала я говорил, вы сектанты, вы тупые, вы там просто вас надурили, вы там все свои квартиры рано или поздно отдадите, вас вот так вот охмурят и все. И беда. Потом, знаете, я стал понимать, Бог есть. Слушайте, вот то, что с ними происходит, мама моя исцелилась, отец мой исцелился, такие серьезные заболевания. Я стал понимать, вот вообще кто-то за этим стоит реально. Но когда я приходил на их собрание, я думал, no, это точно не мой путь. Вот это вот монашество, вот эти вот монашеские какие-то образ жизни, это точно не для меня. Но потом что-то стало происходить. И однажды моя мама, она получила просто идею. Все покаялись уже, я был крепкий орешек. Покаялся мой старший брат, покаялись там двоюродные, даже моя сестра покаялась, какие-то племянники, вот куча людей, они все ходили в воскресенье в церковь. Один только Денис, крепкий орешек, Брюс Уиллис лежал, в это время спал дома. Что случилось? Мама получила слово. Она просто получила идею. И эта идея была совершенно дурацкая, навскидку, если посмотреть. Это была дурацкая идея. Бог ей сказал в сердце, если ты хочешь, чтобы твой сын покаялся, приди сегодня и попроси у него прощения. Че? Ну согласитесь, вот, например, там пусти его по реке Нил в этой осмоленной коробочке и увидишь, что там будет. Поставь человека, пусть подсматривает за ним. Идиотская идея. Что за идея? Крокодилы в Ниле живут. Крокодилы в Ниле. Вы думаете, что раньше там не было каких-то крокодилов, они в 20 веке или в 21 веке только появились? Идиотские идеи. Но если они от Бога, они рождают невероятные результаты. Это была идиотская идея, наверное. Я думаю, для моих родителей это было сложно просто подойти к этому странному сыну, за которого они молятся, постятся, которому они проповедуют, говорят хорошие слова, ведут себя определенным образом. А он просто, я был страшный грешник. Я был такой, знаете, любитель-наркоман, любитель-алкоголик, любитель всего вот этого вот злого, грязного, нечестивого. И чем больше они мне говорили, как будто бы назло я делал это все больше и больше в противовес им. Знаете, что они сделали? Однажды я пришел в очередной раз там с веселого ночного там... Давай, варианты. Хоть здесь-то вечеринка, да, парти.
пати. Там конкретная пати была, так что башка на 3 части разламывалась потом с утра. И ты утром встаешь, и тебе надо же как-то попасть в туалет. А мы жили в обычной двушке, и там, когда ты идешь в туалет, ты мимо кухни все равно не пройдешь. Ну как-то засветишься там. А на кухне совет сидел. Это люди, которые получили откровение, как спасти сына своего. И они сидят, папа с мамой. И я такой мимо думаю, сейчас проскользну, как каким-то образом там. Денис, мы хотим с тобой поговорить. Опять. Нотации, нравоучения, в церковь надо ходить, это в ад пойдешь. Думаю, я знаю, сейчас что будет. И знаете, я такой, ладно, сейчас я выйду, поговорим. Выхожу из туалета. Подробности какие, да? И с таким видом сажусь, думаю, ну сейчас начнется. И мне родители говорят, Денис, хотим попросить у тебя прощения. В смысле? Такое, знаете, глаза обрадованные, в смысле? За что прощения попросить? Они говорят, мы тебя неправильно воспитывали, мы тебе неправильный пример в свое время показали. Мы были люди, которые тебе передали определенное духовное наследство. Сегодня мы хотим за это покаяться. Я думаю, вау, теперь будет круто. Я буду грешить, я буду домой приходить ночью на рогах, а они будут у меня на утро прощения просить. Я думаю, самый счастливый я. Но знаете, что случилось в тот самый день? Я вышел, как всегда, делать свои пакостные темные делишки, и я стал понимать, я боюсь это делать. Я стал понимать, что внутри меня что-то останавливает. Знаете, вот сейчас я понимаю, что такое обличение Святого Духа. Когда ты каждый день ходишь, а над тобой обличение Святого Духа. Ты не прав, тебе это не надо делать, это приведет тебя не туда. Это как полицейский, который рядом с тобой всегда и говорит, ага, я все вижу, я тебя закрою, с тобой случится вот это, или вон то, или третье, или десятое. И я стал говорить, пацаны, я вот это не буду, я вот это не буду, я вон туда не пойду, я этим не буду заниматься. И в один прекрасный момент я пришел к такому состоянию, что я лежал дома, двое суток буквально. Я лежал там разбитый, разломанный. И это был, знаете, разлом не физически больше, а разлом духовный, потому что я понимал, что я иду в ад. Я иду в ад, я понимал, я стал понимать, что я грешник. Что-то внутри меня, до этого я думал, да все одинаково живут. Но тут я стал понимать, это обличение от Духа Божьего происходило внутри меня. Я грешник, и если я умру завтра, а рано или поздно это со мной случится, я в ад уйду. 2 дня я думал о своей жизни. 2 дня я шел к этому осознанному решению, чтобы в один из прекрасных октябрьских вечеров 93-го года прибежать на собрание и выйти на призыв, который звучал в той церкви. Все, кто хотят принять Иисуса Христа, сегодня ваш день. С этого дня изменилась моя жизнь. И знаете, когда умирала моя мама, она умерла, я, слава Богу, был на похоронах, и я стоял и вспоминал разные ситуации из жизни. Да, она в каких-то вещах была обычная женщина, обычная домохозяйка, про таких говорят. В ней ничего такого невероятного, ничего такого сверхъестественного, о чем говорят, что это герой веры. Про нее невозможно было это сказать. Она иногда говорила всякие вещи странные. Я говорю, мам, да хорош, это ерунда какая-то. Мне иногда за какие-то вещи как-то неловко было, потому что я потом был служитель церкви, и она была в тех местах, где я служил, и она могла какие-то вещи не впопад сказать, сделать какие-то вещи, ну не так, как надо было бы правильно. Но когда, я помню, был на этих похоронах, и я вспоминал и понимал, что этот человек сделал столько, и она оставила такой след, и она повлияла на такое количество людей. И если бы не этот человек, не было бы меня, не было всех тех родственников и тех людей, которым потом эти родственники служили, в том числе, которым служил я и тому подобное. Это человек, который определенный вклад. Знаете, вот она как огромный кусок пазла, она встала в свое место, и она сделала свое дело, которое было необходимо. Иногда мы думаем, ну кто я такой? Я не проповедник, не апостол, не тот, не сё. Я даже не Ной. Есть чуть-чуть. Ты можешь быть человеком, который ищет волю Божию, встает в правильное место, делает правильные вещи и заканчивает свою жизнь, повлияв на огромное количество людей, которые останутся после тебя.
Мы читаем о разных людях, например, Орал Робертс, невероятный человек веры, который послужил в 20 веке, наверное, исцелениями больше, чем все остальные. Мы читаем, например, о людях, о том же Кеннете Хейгене, мы читаем о людях, тот же самый Йонги Чо, самая большая церковь, которую он основал. Мы читаем об этих людях, и мы смотрим, что в жизни каждого из этих людей был какой-то маленький человек, no name. Мы не знаем, кто это был. И, например, тот же самый Орал Робертс, он исцелился от туберкулеза, Йонги Чо исцелился от туберкулеза только благодаря тому, что какие-то люди молились, какие-то люди говорили, кто-то возлагал на него руки. Мы сегодня не знаем, что это за люди, но это люди были в правильном месте, в правильное время и сделали правильные вещи и повлияли через то, что делал потом этот человек на огромное количество людей. Итак, 3 вещи. Ты человек веры. Первое, пусть это внутри тебя укоренится. Второе, что у нас второе? Бог больше обстоятельств, законов, ситуаций, того, что диктует сегодня твое общество. И вера, она смотрит не на то, что видят физические глаза, то, что видят духовные глаза, открытые Богом. И третье, Бог дает идею. Получи свою идею в любой сфере твоей жизни. Идея от Бога – это то, что будет приносить тебе благословение. Финансовое – то, что будет приносить тебе исцеление, то, что будет созидать и строить твою семью. Может быть, у тебя семья на грани просто развала. Может быть, у тебя духовная жизнь на грани развала. Может быть, у тебя руки опустились. Получи от Бога идею, что тебе делать. И Бог тебе конкретно скажет ежедневно, что тебе совершать и что тебе делать. 3 вещи. С этого будет происходить твой прорыв. Аминь.